Так, всем здравия. В работе у нас BMW. Нет, как говорится, это никаких шильдиков, ничего нет, поэтому не могу сказать, и сам в них сильно не разбираюсь. Но вроде как тройка. Год тоже не помню какой. Что у нас тут нарисовано, что там скажут. Вроде как 17-й. Это не точно. В общем, какая наша задача? Поменять колодки передние, задние и поменять сайлентблок, скрипит. Мы тут уже начали до съемок, так скажем, разбирать. И обнаружили, что скрипит у нас вот этот. Паш, как ты делал, чтобы он скрипел? Потому что на машине прям конкретно скрипит, плюс мы еще болтик его как-то. Ты прям болтом шевелил. То есть тут ничего сложного, снизу убирается вот защитка, откручивается, сдвигается, еще амортизатор отпустили, чтобы лучше ходил. Вот такие звуки издает. А на ходу еще страшнее. Ну и к нашему, кстати, ну не то, что не совсем удивляем, потому что я знаю, что у них ручники бывают обычно здесь еще, а не на суппортах, как на Audi и так далее. То есть нам здесь только надо будет откручивать. Сами суппорта не закручиваются. Идет винтовая у них передача, насколько я помню, на цилиндрике суппорта. То есть здесь просто нужен набор, а разводить электроны здесь ничего не потребуется. Это в плюс. Конечно, у нас тоже все это есть, но не потребовалось, соответственно, меньше и цена, и нам проще. Сейчас займемся сайлентблоком, с ним разберемся и займемся остальным. Так, как говорится, поправочка. Я думал, что здесь скручивается. Здесь не скручивается. Здесь абсолютно обычный поршень. То есть берем и спокойно сдавливаем, без всякого. Вот видите, он шевелится, я его сам не кручу. Поршень не двигается, просто вдавливается. Да, просто, ну, как говорится, извиняюсь, привык с вагами работать, не с BMW. Там так просто не прокатывает. Можно обозвать дешевым ведром, если кто понимает. Так что тут ничего сложного. Даже, как говорится, обидно. Не медный. Так, ну вот, как говорю, вот он поршень выглядит. Соответственно, видите, он полый. То есть в нем никакого механизма нет абсолютно. Обычный пустой поршень. Соответственно, все очень довольно-таки просто. Сзади откручивается у нас на 8 шестигранник. Вот они заглушечки. Спереди скалочка стоит. И новые колодочки ставим. Соответственно, сейчас все почищу. Здесь и смажу. Так, касательно сайлентблока. Решили типа сэкономить, потому что он чуть-чуть другого размера пришел. Открыли пыльник, смазали, скрип прекратился. Сейчас еще, когда соберем, все проверим. Ну, думаю, на этом все. Дальше по колодкам ставим Hi-Q, артикул передний, артикул задний. Так вот, светлее виднее. Все подходит, все оно. Как показал уже, у меня в принципе стоит. Сейчас только чуть-чуть качну, чтобы на месте стало. Вот они. Вот они стоят. Скобочка тоже на месте. Там все закручено, пыльники одеты, говорит, все положено. Сейчас он как раз с второй стороны поменяет. Выставим, затянем болты на месте. Проверим, чтобы не скрипело. Пока покатается. Потому что, ну, что-то, по-моему, тут сайлентблок там подозрительно на пару миллиметров короче. Или, длиннее, по-моему, да, говоришь? Короче. Короче, по-моему, миллиметров. Нет, он, по-моему, длиннее не встанет туда. Ну, с которой привезли. Он короче. Ну, родной короче. Родной длиннее. Ну, короче, как-то так. В общем, не нравится нам размерами, поэтому пока смазываем. Так, есть. С обоих сторон сейчас свет добавим. Все, здесь все подмазано, где положено. Может, даже где не положено. Соответственно, колодки с одной стороны готовы. Со второй стороны тоже готово. Качнул, все на месте, суппорт. Ничего не дребезжит, все готово. Ставим колеса и протягиваем сайлентблоки. Так, все заменили. Что у нас тут? Единственный вот болтик так вот убитый был по граням. Ну, что поделать. С таким приехал. Этот пистолетом затягивает намертво. А я привычку такой уже отучил, после того, как себе две шпилки навернул. И теперь аккуратненько протягиваю после пистолета вручную. Ну, если кому не впадло, то берите динамометрический ключ, 120 ньютон, универсальный, в принципе, почти под все машины. Плюс-минус там идет. Вот как типа здесь где-то будет 120-140. Так что все здесь собрано, колодки новые стоят. Выработка, кстати, здесь вот еще не очень, так, грубо говоря, видно, а вот внутренняя выработка прям очень большая. Пришлось даже чуть-чуть подтачивать краешки колодок, потому что не вставали. Они же рассчитаны на полную, так скажем, зону работы тормозного диска. А здесь уже выработка, и она получается новая, встает, как раз упирается в эти края.
Поэтому краешки на колодках подточили, чтобы она легла, потому что менять сейчас диски хозяин не хочет, соответственно. Ну, так что по бэхе ставим колеса, протягиваем их вручную, и все. Зад уже тоже протянули, сами блоки все на месте. Так, как говорится, по скрипту, концовочку по бэхе, что вот все смазали здесь, вот, с блоком. И вот шатаем. Не, возьми прям, говорю, за привода, прям всю подвеску сыграешь. О, вот он, видишь, говорит. Все, а до этого стол неимоверный скрипт. Ну, я показывал, когда он снятый был. И, говорю, под нагрузкой, соответственно, он еще сильнее был. Так что по бэхе все, мы закончили. Свеженько, действительно похоже на 17-й год.